8 мая, уважаемый Эмомали Рахмон, в честь 76-й годовщины Дня Победы в Великой Отечественной войне 1941-1945 годов возложил венок к постаменту мемориальной доски. Президента страны Эмомали Рахмона сопровождал председатель Маджлиси Милли Маджлиси Оли Республики Таджикистан, председатель города Душанбе, уважаемый Рустами Эмомали. Президент Республики Таджикистан, верховный главнокомандующий вооруженными силами Республики Таджикистан, уважаемый Эмомали Рахмон, отдавая дань уважения памяти офицеров и солдат и всех тех, кто погиб в годы Великой Отечественной войны, возложил венок у вечного огня. На этой церемонии в память о погибших венки также возложили председатели Маджлиси Милли и Маджлиси Намояндагон, Маджлиси Оли Республики Таджикистан, премьер-министр Республики Таджикистан, министр обороны, ветераны Великой Отечественной войны и представители других органов и ведомств. 8 мая, уважаемый Эмомали Рахмон, по приглашению президента Российской Федерации, уважаемого Владимира Путина, с рабочим визитом отбыл в Москву. Ожидается, что в ходе этого визита глава нашего государства проведет двустороннюю встречу с президентом Российской Федерации и в качестве действующего председателя Совета коллективной безопасности Организация договора коллективной безопасности примет участие на военном параде, который состоится 9 мая в честь 76-й годовщины Дня Победы на Красной площади Москвы. 6 мая в продолжении своей рабочей поездки по городам и районам Хатхлонской области премьер-министр страны Кохи Расулзода посетил районы Муминабад, Вассе, Хувалинг, Тимур-Малик и Балджуван. В рамках поездки Кохи Расулзода ознакомился с созидательными инициативами по достойной встрече 30-й годовщины Дня государственной независимости страны строящимися объектами. В начале Кохи Расулзода ознакомился со строительством автомагистрали Кулябу-Минабад. Данный дорожный объект составляет 35 километров и имеет республиканское значение. Строительство было начато в 2019 году. На сегодня в Муминабадском районе продолжается сооружение предприятия по выпуску молочных изделий, здание археологического музея, административное здание Центра молодежи, зона отдыха, животноводческая ферма, пруд для разведения рыб и мальков, открытие и восстановление интенсивных садов. Все строительно-монтажные работы выполняются отечественными специалистами. После сдачи в эксплуатацию вышеуказанных объектов многие из числа местного населения будут обеспечены новыми рабочими местами. Муминабадский район является одним из горной местностью на территории республики. За последние годы путем открытия ряда промышленно-производственных предприятий молочная и сельскохозяйственная продукция на территории района разрабатывается современным путем производства. Наравне с производственным сектором здесь также уделяется внимание аграрии. Земледельцы района для развития сферы эффективно используют каждую пять земли. Путем выращивания качественной сельхозпродукции труженики обеспечивают изобилие рынков разными угодьями и тем самым обеспечивают продовольственную безопасность в целом. Далее премьер-министр страны в селении Рудаки района Вусы ознакомился с ходом созидательных работ в достойной встрече юбилейных объектов различного назначения. В рамках плана мероприятий в районе намечено сооружение и сдача в эксплуатацию более 62 объектов. До сегодня более 47 из вышеуказанных объектов уже построены и сданы для общего пользования. Наравне с градостроительством в районе уделяется внимание развитию парникового дела. На сегодня в современных парниках выращивается ряд различных культур. Далее в продолжении рабочей поездки Кохи Расулзода в районе Хувалинг ознакомился со строительством ряда юбилейных объектов, в частности, объекты науки и образования, медицины, промышленности, библиотека, Центр изучения иностранных языков, музей, современная чайхана и процессом берегоукрепительных работ. 7 мая в продолжении своей рабочей поездки по городам и районам Хатхлонской области Кохи Расулзода в Бальджуванском районе ознакомился и сдал в эксплуатацию детскую площадку и культурно-развлекательный парк. Ответственные лица за данный объект является общество с ограниченной ответственностью «Мегатехника». В парке для детей созданы все необходимые условия. Премьер-министр также ознакомился с ходом строительных работ на пассажирском терминале, зданием исполнительного органа государственной власти района, зданием управления Государственного сберегательного банка Таджикистана Амунатбонг за номером 75, перерабатывающим предприятием целебных трав, рестораном «Сайот», зданием охраны окружающей среды, зданием типографии, площади государственных святынь
герба и флага Таджикистана, Народным музеем и спортивным комплексом. В рамках плана мероприятий в районе намечено сооружение более 375 объектов различного назначения. Из числа 35 средних общеобразовательных учреждений, 8 детских дошкольных учреждений, 23 спортивных сооружения, 3 спортивных комплекса, 2 медицинских учреждения, 20 медицинских пунктов, 2 центра здоровья, 2 аптеки, 13 гостиничных комплексов, 18 парикмахерских, салона красоты, 15 бань, предприятий по выпуску молочных изделий, 6 швейных цехов и многое другое. Рабочая поездка продлилась в районе Тимур-Малик. Кохи Расулзуда знакомился с рядом объектов различного назначения из числа образовательные учреждения, площадь государственных символов страны, культурно-развлекательными парками, скверами, административным зданием продовольственной безопасности, спортивным комплексом и медицинским пунктом. В честь 30-летия государственной независимости страны в Анжском районе Бадахшанской области продолжаются созидательные работы по сооружению сдачи юбилейных объектов в эксплуатацию. Сегодня мы с гордостью и честью можем сказать, что достижение государственной независимости для таджикского народа является бесценным. Свобода и независимость, повсеместный мир и стабильность, национальное единство открыли нам дорогу для коренных и фундаментальных общественных и политических преобразований. Государственная независимость как объединяющий фактор народа Таджикистана дала историческую возможность для того, чтобы мы с опорой на общепризнанные ценности заложили основу для формирования гражданского общества. Выбор правильного пути дальнейшего развития создал условия для систематического и регулярного расширения и укрепления связи с мировым сообществом и занятия достойного места среди цивилизованных стран мира. Труженики сельского хозяйства Пянского района Хатлонской области в текущем году запланировали посеять ранний луг на площади более 360 гектаров. Дехкане сельского джамуата имени Кабута Сайфеддинова посеяли на площади 80 гектаров луг и на 106 гектарах качественный картофель. Село Фаргунак является одной из сел данного джамуата, где организовано 15 дехканских хозяйств. Одним из них является хозяйство имени Убайдулло, занимающееся выращиванием ранних овощей. Хозяйственники посеяли на площади 12 гектаров картошку, морковь, а также под пленкой помидоры, лук и другие овощи. Все дехканские хозяйства села Фаргунак одними из первых на территории Пянского района начали сбор раннего лука. Собранный урожай лука реализуется в городах и районах Хатлонской и Сагдийской областях, а также других рынках городов и районов республики. В хозяйстве трудятся 8 акционеров, имеющих богатый опыт выращивания урожая. Труженики в текущем году закупили плодородные сорта семян лука в соседних районах, который созревает в течение 210 дней и дает урожай от 300 до 400 центнеров с гектара. Данный сорт лука больше используется для экспорта в апреле-мае месяце. Из давних времен Ражский район Хатлонской области славился своими неповторимыми сочными яблонями, которые на местных рынках имел огромный потребительский спрос. За короткий период времени данная отрасль стала радикальной, но за последние годы при непосредственной поддержке правительства страны отрасль заново возродилась. В частности, в течение 2016-2018 годов садоводы на площади 4649 гектаров земли разбили новые интенсивные сады. Большинство этих садов разрабатывается с использованием современного метода и рекомендаций ученых отраслей. По словам садоводов местности, все эти усилия прежде всего направлены для развития экспортного потенциала и увеличения экономического потенциала в целом. Интенсивные сады в основном разбиты на местности сельского джамуата Наими на территории автомобильного шоссе, где выращивается порядка 10 современных видов фруктов, основанных на рекомендации местных ученых. Садоводство и виноградарство – это один из основных отраслей агропромышленного комплекса страны, где занимает определенное место для обеспечения населения фруктами, обогащает потребительскую корзину. Согласно данным Министерства сельского хозяйства, по закладке новых садов и виноградников, их осенней, зимней и весенней химической обработки от сельхозвредителей и болезней в дехканских и коллективных хозяйствах на начало апреля месяца текущего года заложено более 1334 гектаров новых садов
и виноградников, а также восстановлены старые сады и виноградники на площади около 1600 гектарах. В настоящее время опытные дихкани и садоводы прилагают усилия внести свой вклад в обеспечение потребительской корзины населения свежей отечественной продукции. С данной целью расширяются площади садов и виноградников, а неиспользованные годами земли превращают в пассивные поля и источник богатого урожая. Здоровье зубов во многом зависит от здорового организма и правильного лечения. Работники областного диагностического центра стоматологии города Худжан Сагдийской области путем ежедневного оказания услуг населению вносят свой ощутимый вклад в развитие сектора здравоохранения. По словам специалистов сферы, путем оснащения новых передовых технологий, качество предоставляемых медицинских услуг из года в год улучшается в лучшую сторону. Стоматологи центра ежедневно уверяют пациентов в том, что здоровье зубов – немаловажный фактор, от которого зависит не только красота улыбки, но и ваша уверенность в себе. Кроме того, любая патология в полости рта способна привести к серьезным заболеваниям на системном уровне, что может потребовать продолжительного лечения. Поэтому, зная о том, как правильно ухаживать за зубами и какие факторы могут повлиять на их состояние, способны помочь вам сохранить здоровье зубов и избежать проблем в будущем.